Итак, тема беседы сегодня — храп. Храпят все: взрослые, дети, мужчины, женщины, кто-то раньше, кто-то позже. Проблема носит широко распространенный характер, встречается во всех странах. И вот часто задают вопрос, а является ли храп заболеванием? Отвечу так, что храп нельзя считать болезнью. Да, это особое состояние верхних дыхательных путей, прежде всего носоглотки. И возникает храп при одном обязательном условии — сон. Да, мы должны находиться во сне. И тогда человек может храпеть. Возникает храп из-за расслабления структур, которые создают, собственно говоря, трубу верхних дыхательных путей, которая начинается, эта труба, у нас с носа и заканчивается в районе гортаноглотки. Вот эта труба, она имеет различные степени сужения и в основном состоит из мышц, да, за исключением носа. Вот у мышц есть два состояния. Они либо в тонусе, и тогда мы не храпим, а когда мы засыпаем, то вот эти мышцы, составляющие эту как раз участок трубы, задняя стенка глотки, мягкое небо, тот самый язычок, когда мы чистим зубы, мы его видим, язык, подъязычная область — это все мышцы. И вот как только глазки наши закрылись, так сразу они и расслабились. И вот на этом расслаблении они начинают вибрировать, вот прям как флаг на ветру. И вот на вдохе создается вибрация — один храп, на выдохе он другой. И, в общем, вдох-выдох, вдох-выдох. Чем глубже мы погружаемся в сон, тем более выраженный храп, и он может быть разнообразным. Как только мы просыпаемся или наше сознание всплывает, да, во время сна такое тоже случается, то храп может утихать. Поэтому люди не храпят на протяжении всей ночи. Все равно есть эпизоды тогда, когда интенсивность храпа менее выражена. Говорит ли интенсивный или громкий храп, который всем мешает, о какой-то проблеме? И да, и нет. Я уже сказал, что храп — это не болезнь, и она не несет в себе никаких проблем для самого храпящего. Страдают окружающие. Максимум, что может случиться с самим храпуном, и это в том, что ему прилетит что-то от партнера по спальне. Это может быть муж, жена, друзья, в общем, все, кто вас окружает. Сам же храпящий видит прекрасные сны и вообще не понимает, почему на него все обижаются. Он-то храп не слышит, соответственно, так и должно быть. Если бы он свой храп слышал, значит, что он не спал бы. А раз он бы не спал бы, то у него не возникло расслабления верхних дыхательных путей, и он бы не храпел. Но вот у громко храпящих людей есть одна проблема, опасная уже для самого храпуна. Апноэ, ночное апноэ. Мы остановимся на нем вскользь, или если вы проявите какой-то интерес и дадите об этом знать, я в следующий раз расскажу вам, что же такая за штука апноэ. А пока обсуждаем храп. Следующий вопрос. Правда ли, что с возрастом люди начинают чаще храпеть? Да, это факт. Женщины начинают храпеть в постменопаузальном периоде, и тогда же они догоняют мужчин по апноэ, да, по частоте его возникновения. С возрастом мы храпим потому, что как раз с этим возрастом, будь он неладен, все структуры, о которых я сказал, которые, собственно говоря, приводят к храпу, они еще больше растягиваются, и вибрации становятся более выраженными. Добавок ко всему, мы ведем не всегда здоровый образ жизни, жирок у нас здесь в районе шеи увеличивается, и это все приводит к усилению храпа и вот того самого пресловутого апноэ, о котором мы сегодня не говорим с вами. Если человек живет один, как ему понять, что он храпит? Во-первых, для этого существует, вот для того, чтобы понять, храпишь ты или нет, существует специальное приложение. Есть диктофон, в конце концов, обычный, да, если неохота вам скачивать приложение. По-моему, оно называется HrapLab.
Ну, его можно скачать и с Андроида, и с Apple. Можно просто записать, диктофон рядышком поставить. Только единственное, вы не узнаете децибелы, да, как вы громко храпите, не громко, но на звук хотя бы поймете, что это выглядит мерзко. Многие перед сном вот считают, что надо промыть нос и думают, что это, возможно, уменьшит храп. И прям так сдают, помогает ли это, поможет ли. Я вам хочу сказать, что промыть нос всегда неплохо. Приведет ли это к уменьшению храпа? Вероятность только в том случае, если у вас нос забит соплями, и вот если вы его освободите, то вероятность того, что вот храп будет меньше, возрастает. И если основная часть причин вашего храпа лежит в затрудненной вентиляции, ну, в носовом дыхании, скажем, да, обычно, как я уже сказал, это сопли. Как обстоят дела с различными предлагаемыми спреями от храпа? Они разнообразны в различных маркетплейсах, там, в общем, поскольку храп — это распространенная проблема, я сразу вам хочу сказать, что нет никакого чудодейственного, да, вот спрея, таблеток, которые вы там сожрали бы или брызнули себе в нос, и вы перестали храпеть. Ну, нет их. Невозможно что-то такое принять для того, чтобы тонус, да, помним, что храп возникает из-за ослабления тонуса мускулатуры, с которой складывают верхние дыхательные пути. И, соответственно, нельзя что-то такое побрызгать туда, чтобы тонус был как днем, а вы при этом были в отключке и видели сны. Ну, нет, не ведитесь на эти все разводки, это все ерунда. Есть отдельные граждане, у которых действительно храп зависит от проблем с носом. Ну, значит, идите к отоларингологу, выясняйте вопрос, как вам носовое дыхание восстановить. Но помним, эта ситуация круглосуточная. Храп-то не болезнь, а вот проблема заложенного носа — это уже какие-то, скорее всего, заболевания. Там ринит, полипы и тому подобное. И, вероятно, если их полечить, то можно избавиться и от храпа. Вот спрашивают про остановки дыхания у громко храпящих людей. Это то самое апноэ. Апноэ считается задержка дыхания от 10 секунд и более. Таких остановок может быть за ночь 100, 200, в некоторых тяжелых случаях даже около 300. Апноэ — другая история. Фактически тоже болезнью нельзя назвать, но все же это более опасная ситуация, также возникающая только во время сна. Это также обязательное условие, как и для храпа. Вы должны находиться во сне. Механизм фактически тот же, но если при храпе не нарушается само дыхание, да, и, соответственно, это не приводит ни к пробуждению человека, ни к кислородному голоданию, гипоксимии, то в случае с апноэ история строго наоборот. Остановка дыхания — это уже нарушение, это уже ситуация, приводящая к нарушению сна. То есть человек должен для того, чтобы его разрешить, пробудиться. Вторая часть — это в сложных случаях, то есть длительной задержки сна, то, безусловно, человек, испытывающий апноэ, будет попадать в ситуацию кислородного голодания, да, а это уже штука крайне неприятная. Но как-нибудь в следующий раз мы это разберем. Но если партнер по спальне у громко храпящего человека слышит остановки дыхания, обязательно направьте его к сомнологу для исследований, потому что, возможно, человек страдает апноэ, и эта история уже опасная для здоровья. Храп не опасен, апноэ опасно. Поэтому запомните эту часть. Вопрос, как самостоятельно избавиться от храпа. Можно ли это? Вот все тут я так сложно объясняю. Да, на самом деле, да, существуют определенные мероприятия, да, которые человек самостоятельно может сделать, дабы уменьшить храп, да или избавиться от него. Ну, модификация образа жизни самая простая. Курить перестаем, не пьем алкоголь перед сном, сбрасываем вес, и храп может либо исчезнуть, либо перестать вашего партнера беспокоить. Легче, конечно, сказать, чем сделать, но это реально, и каждый может этим заняться.
Про фармакологию я сказал, не сработают лекарства, упражнения существуют. Вот правда, действительно можно вытренировать мышцы гортани, для того, чтобы не храпеть. Единственное но: делать эти упражнения нужно каждый раз перед сном, не делая перерыв. Сделайте перерывы, толку никакого не будет. Накачаться вот так вот, прям как в спортзале, чтобы это вас не беспокоило, ни у кого не получится. У меня есть несколько пациентов, которые это вот упорно делали 2-3 месяца, потом, конечно, что-то им это все надоело, бросили они. Но реально совершенно упражнений существует. Какие? Заходите там в Рутуб, Ютуб, вообще в "Яндексе" поищите, их большое количество. Некоторые из них связаны с палочками, да, там специальная, собственно говоря, палочка, позволяющая сделать упражнения. Есть упражнения, связанные с выдвижением подбородка вперед-назад, вперед-назад. Вот это вот движение ладонью делается специально для того, чтобы создать сопротивление. Я сейчас на этом останавливаться не буду. Вы спокойно эти упражнения можете освоить без моего участия. Будут вопросы, я вам могу ответить на них. Капы против храпа существуют, да, существуют. Это специальные системы, которые помогают, чуть-чуть выдвигает нижнюю челюсть, натягивается мышцы, да, о которых я ранее говорил, и они, если вибрируют, то не сильно, и подгоняется эта история индивидуально. Капу делайте индивидуально, братцы. Не покупайте все-таки средства, которые можно сделать самому. Ну, тут есть определенные нюансы. И нужно обязательно учитывать вероятность апноэ. Да, о том, что у громко храпящего человека, потому что может потребоваться диагностика апноэ для того, чтобы правильно все-таки выбрать тактику лечения. Подойдут вам эти капы или нет. Но капы применяются действительно для этого. Что еще можно сделать самостоятельно, не покупая эти капы, да? Есть определенная группа храпящих в одном положении тела. Условно назовем их счастливчиками. У них храп возникает только там, например, лежа на спине. Они могут, конечно, засыпать не на спине, на боку или на животе, но поскольку сон предполагает собой уже, ну, в общем, автоматические, да, так сказать, бессознательные действия, то рано или поздно на спину человек перевернется. И вот для таких людей есть простой способ решения. Маечка, на маечку со спины нашиваете маленькие кармашки, туда или шарики от пинг-понга, а лучше теннисные. Ну, они, конечно, потяжелее, но и поэффективнее. Смысл какой? Вы их туда накидали со спины, ну, и человек переворачивается на спину, ему бац, и прямо вонзаются эти шарики в спину. Ну, некомфортно, раз, и переворачиваешься со спины. И прекрасно, не храпишь в этот момент. Постепенно, поскольку, ну, каждую ночь же мы спим, да, и вы спите в этой чудо-майке, формируется рефлекс, как у собаки Павлова. Вы не переворачиваетесь уже на спину, уже как бы хорошо, дешево и сердитое такое решение. Не все, конечно, могут похвастаться тем, что они храпят только в положении на спине, но такие люди есть, вот для вас такое решение. Неохота возиться с кармашками, можно купить специальный такой девайс, такой пояс одевается, он тоже на грудную клетку, сзади такой киль, как у акулы. Он не дает тоже возможность перевернуться на спину. Ну, уже позатратнее немножечко штука. Существует хирургическое лечение храпа. Оно лишено, к сожалению, радикализма. Да, за что мы любим хирургию любую. Ну, радикально отрезал что-то, и нет у тебя проблемы. С рапом такая история, к сожалению, не получится. Почему? Потому что стареем, да, мы с вами рассмотрели вот вопрос, задавали, что возраст влияет на храп. Вот тут такая же история. С упреждением там ничего не обрежешь, да, это касается мягкого неба, а через какое-то время ткани все равно растянутся, и у человека возникнет храп. Однако и существует группа людей, у которых, например, нет, храп не осложнен апноэ, они молоды, бодры, их так вот можно отобрать, и где храп на
какой-то краткосрочной дистанции, да, или, может, у человека есть лор-проблемы, там, тонзиллитищи какие-нибудь там большие, миндалины, или увеличен сильно там, растянуто мягкое небо, или этот язычок увуля громадный, он туда заваливается. Ну, вот тогда, наверное, можно посмотреть, рассмотреть вопрос о лечении хирургическом храпа. Но, помните, нету вот нельзя просто так прийти и вам сказать: ой, сейчас мы вам вылечим храп. Обязательно требуется тест на апноэ, дабы не проворонить. Не с апноэ хирургия совсем сложная история. Об этом будет интерес, опять же, пишите, расскажу. Но, в общем, аккуратно относитесь к лечению хирургии храпа. Хотел бы я резюмировать. В любом случае, если у ваш партнер громко храпит, или просто вот это надоело, да, так долго длится, проведите тест на апноэ, дабы не промахнуться со способами разрешения этой проблемы. Апноэ опасное, храп нет. Но храп настолько громкий симптом, что помогает выявить это апноэ. А в ситуации, если апноэ выявлено, тогда можно предложить какой-то из способов решения этой проблемы. А, Я надеюсь, что мои вот советы были полезны для вас, и ими воспользуетесь. Обязательно напишите, дайте обратную связь, если кому-то интересно. Расскажу в следующий раз про апноэ. С вами был врач-сомнолог, кандидат медицинских наук Кулешов Андрей Владимирович. Всем удачи!